Приступили они законы человеческие. И тем самым сами вне всяких законов оказались. Ремень поправлял в это время, он говорит, что ты накинул ремень. Когда вот увидел. Ты обжаловал машину. Не пойди обжаловать. А? Как обжаловал? Придет тебе это самое постановление. Нарушал. Согласен. Как ваша фамилия? Вот, значит. Это вас как документ называется? Уважаемый Андрей Владимирович, все заявления о преступлениях, правонарушениях и тому подобное фиксируются в журнале учета правонарушений и заявлений. И данный журнал находится в дежурной части, у нас его нету. Соответственно, я от вас принимаю устное заявление и передаю в дежурную часть. Еще раз, как вас зовут? Александр Владиславович, моя фамилия. Уважаемый Александр Владиславович, по поводу журнала я с вами полностью согласен. У вас должны быть, вы должны быть укомплектованы согласно 736 приказа бланками протоколов устных заявлений. Вот, пожалуйста, протокол устных заявлений и отдавайте в журнал, пусть они там регистрируют. Мы рапорт напишем? Мы рапорт напишем. Мне нужен документ от вас. Какой документ? Мы ничего. Мы не кричим, мы вам объясняем. объясняем. Вы просто сейчас... А вы думаете, я первый раз к вам сейчас подхожу? Вы просто выводите нас на конфликт, как я понимаю сейчас, да? Или что? Я просто не понимаю. Я мимо ехал, и это сам. Меня на конфликт знаете сколько? 600 километров на конфликт выводит. Я вам поясняю. Вот это ваша служба, что от вас убрали я вам функции. поясняю. Я не тупой, Что? я понимаю. Ну, Александр Владиславович, я не тупой. Вы меня просто не хотите слушать. Почему? Вы мне сказали, что журнал там есть. Вежливо, культурно. Езжай, гражданин, куда хочешь, там пиши, куда хочешь, там что делай. А нас не трожь. Мы тут своими будем делами заниматься. Игра в 4 руки. Тут будет это сам нарушитель, по той стороне будет нарушитель. От нас все функции забрали. Я не я, и это не для меня. Я понимаю, для вас это геморрой. Но вы служите для народа. Вы служите для народа. Вы на конфликт сами вот сейчас выводите. Понимаете? Владимир, да. У вас тут негативное отношение к сотрудникам, да. Я понял. Да, а знаете почему? Знаю. Откуда вы знаете? Вы рапорт, мы все это сейчас зафиксируем. Давайте я подожду. Как только вы зафиксируете рапорт, объяснение сейчас туда, бланк вам дадим? Не надо. В качестве кого объяснение? Я кто знаю, будет, что кого? вы хотите вообще от нас? Мы зафиксируем все. Смотри, будешь свидетель. 4-й раз объясняю. Спрашивают, что вы от меня хотите? Я 4-й раз им объясняю. Что вот там за мостом, вот там за мостом стоит крысеныш. Я могу это самое. Ну давайте я тоже буду снимать. Андрей Владимирович затягивает человека. За своей безопасности, мало ли что. Какие лишние слова. Какие лишние слова? Кто их знает? Какие лишние Сейчас жизнь от вас? такая. Ну да. Вы скажете, что вас сотрудники там обзывали. С тобой что время тянешь? Не надо. Давай с тобой Увы, Трегубов, я так не скажу. Не знаю, вы негативно. Вы можете сказать. Вы негативно. Ну как я негативно? Ну как я негативно? Негативно. Потому что я вам говорю, что сделать, вы отказываете. Вы начинаете вилять хвостом. Понимаете? Я вам пояснил, да. что мы сделаем. Что вы сделаете? А как мне убедиться? А как мне убедиться? Подождите, какое я должен вам давать объяснение? Ну какое я вам должен давать объяснение? Это я должен убедиться, что вы напишите рапорт и передадите. Как мне узнать? На основании чего? Вот а это как мне узнать? Стоят камеры. На основании того, что... Нет, не камер много, а стоит там один единственный. Сейчас, секунду. Я же вам не сказал, что тут стоит камера. Я по этим камерам вижу. Вот стоит ограничение скорости 70 километров. И табличка, что ведет фотофиксация. А когда я еду, стоит какой-то там где-то раз выныривает эта самая камера, и он спрятан в кустах. Должна быть тоже табличка. Но мы этим не занимаемся сейчас. Ну не занимайтесь, вы примите от меня протокол устного заявления, заполняйте. Передадите, и все, я буду знать, что вы заполнили его. А там пусть разбирается. Вы же не будете разбираться, там руководитель будет разбираться. Конечно. Ну вот. И мне придет ответ, что вы не вы, и вы к этому делу не относитесь. У вас свои функции. И все, больше ничего не надо.
кстати, снимаете постороннего человека. А он не против. Вы что за него беспокоитесь? Ну, а что вы за него беспокоитесь? Звони в дежурную часть. Вы же за него побеспокоились, когда он кого-то остановил. Что вы беспокоитесь? Сейчас все примем, сделаем. Ну, Как все. сказать? Ну вот и все. Очень, очень шикарно, культурно и позитивно. кто сказал, и что? никакого ничего, ни негатива, никакого конфликта, ничего. Негатива. Не, ну вы сразу говорите, я как настроен Да нет, против начали вас конфликт. там, Ну что начал? Я первый раз вам рассказал, второй раз рассказал, третий раз рассказал, потом чуть еще раз поясните, какие-то рейсы. Это разрабатывает для безопасности вот это ограничение. Сейчас Да. идет как бы... Ну вы-то кто? Государственная инспекция безопасности дорожного движения, правильно? Вот слушайте, да. Ну, Вот эти камеры, ограничение скорости, как вы говорите, там. да. Все это создано для Для предотвращения нас, для людей. тяжести Для водителей. дорожно-транспортных происшествий. Согласен. Потому что указ президента с 2017 года минимальное количество погибших, чтобы было. Ага. И для этого снижать скоростной порог, чтобы как бы выезд на полосу. Это много все рассказывать. Да, я это знаю. Водители все этим недовольны, я согласен. Не этим недовольны. Что, ограничение- Что в одну калитку все это идет, вот в чем дело. В одну калитку идет. В одну коллегу. Да. Ну, беру, дежурку сам передай, что гражданин хочет, зафиксировать, что он. Нет, я вас прошу все-таки оформить протокол. Есть протокол, Александр Владиславович, правильно я вас называю? Да. Правильно. Александр Владиславович. И это вы когда придете в дежурную часть, вам выписку дадут из КУСПА. Мы здесь такое не занимаемся. Мы Протокол принимаем от вас заявление и 836 передаем в приказ. дежурную часть. Александр Владиславович. Протокол устного заявления. А я туда приеду и завтра, и вечером, и послезавтра получу этот курс. А вы передадите туда. Это я знаю, что, как это все дело делается. Кто? Паш, ты что? Только ты далеко? Вот это вообще как у вас называется журналист? Да это не журналист, А? черновик. А почему тогда мои данные там на этом черновике? Для чего я давал вам это сам паспорт на свои Что данные? дежурную часть передай. Для того я и говорю, что должен быть протокол устного заявления. Ясно. Там мои данные должны быть, они здесь. Я не знаю, куда это потом дальше пойдет. Никуда не пойдет. Мы за это Я отвечаем. потому и говорю, что я не знаю. Я вам говорю, мы за это отвечаем. А вы думаете, я За вам верю? нераспространение. Не, а вы Да думаете, я знаю, я что вам вы верю? уже не верите. Да, народ не верит вам. Все правильно. Не только вам, вообще. Сотруд- Ни судьям, ни Я приставам, уже ни понял. прокурорам, Я вашу позицию понял. ни полицейским. Все, я уже прекрасно А понял. что тут непонятно-то? Все правильно. Ну, сами Да, согласны, да, видите? конечно, видите. Сами согласны. У народа это, пандемия. Ну, Да. А Владимир Сплошной геноцид. недоволен. Социальный терроризм, скажем по-другому. Я так понял, у вас нет этого протокола. Какого протокола? Устного заявления. Протокола Устного заявления. Такого не существует. Не существует. А вы, Есть вы говорите, вы мне не верите. Есть. Давайте я вам сейчас покажу. Интернет у вас здесь есть? У меня плохой здесь интернет. У вас плохой, у меня хороший. Хорошо. Есть. Да. А от вас, если вот вы сейчас меня с собой возьмете, я с вами Возьмем. прокачусь, Доедем, доедем. И спросим у гражданина, посмотрим ему в глаза Всё и правильно. спросим, как это так? С вами вместе пойдем. Скворцов Андрей Владимирович.
Пусть, может, какие-нибудь документы стоят, что на основании чего он здесь стоит. Правильно? Документ на прибор. Да. Нет, это мне как-то не интересно. Мне интересно... Что вот он там находится, почему? Без таблички. Да. Вот точно так же... Вот здесь есть табличка фиксации, вот у нас, правильно? да, есть. А у него нет. А у него нет. А должен быть желтенькая такая табличка. Или как, в Москве они стоят. Да, видели? вот на Андрей Рубинской Владимирович, на улица, дом. проспект. Маркса, дом 53. У них специально они в жилетах стоят зеленых и Ларгус у них, по-моему. Ну, а эти, Проспект Маркса. Маркса. Без Карла, просто Маркса. Да, проспект Маркса. Это СМИ Росдержава. Дом 50. Все. Что? Спасибо большое. Все, они А это я понимаю. Вы то, что... Время, как вы говорили, вот сейчас буду разбираться по этому поводу. Они приедут сюда. Да. Ну и хорошо. Сырое дело. Да. Здравствуйте вам. Здравствуйте. А скажите, пожалуйста, у вас должна быть табличка видеофиксации быть, что ведется? Не обязательно. Не обязательно так? Для мобильных устройств не обязательно. А с чего это так? Стационарно. Написано. Да? Правило, да. А вы против, наверное, президента? Вот, кстати, президент-то сказал, что не должны быть спрятаны камеры-то быть. Да. Согласны? Вы правила дорожного движения. Вы читаете сначала. Нет, правила мы читаем. Смотреть, что там написано. Что там написано? Что там написано. Что соблюдать надо скоростной режим. Почему скоростной режим? А что надо? Я- Какой пункт? Пункт, сейчас скажу, 8.23. 8.23? Давайте посмотрим. У вас есть? Нет, У меня есть, я сейчас посмотрю. Андрей Владимирович, Да, у нас там серьезный перекресток, нам я знаю. нужно нести. Я Да. всегда Вы знаю. ожидаете, сейчас полицейские Мне приедут, некогда. они Я сами от вас будут понял, заниматься. что вы помогли. Они приедут, они слез просят, а мне ответ придет. Вы же передали туда. Всё верно. Мне еще ехать за рассказывать туда еще далеко. Понимаете? Ну вы подождите, тут ехать им недолго. 5 минут буквально. до конца я разобраться. я Да. сомневаюсь, что 5 минут это будет. Ну, 5 минут может кто подождать. Там же нет ДТП, ничего не случилось. 2 дня назад Человек был вот, ДТП против, серьезный. человек вот против президента, ну это 2 дня назад, не сейчас же. Человек против президента, против Ну, вы политики, понимаете, партии, сейчас если правительства. что-то произойдет, мы Мы с маршрута виноваты. едем. Если бы на маршруте, пожалуйста. Ну, если вас это дело не касается, до свидания. Нет, почему? всё. Мы передали все. Мы вызвали, понимаете, у нас своя работа, у других людей своя работа. Правильно? кто вам сказал, что каждый сейчас свою приедет? должен работать. Оперативник, кто сказал, что приедет? Дежурная часть. Дежурная часть. Да, сказала, что выехал к вам опергруппа. Тамбов это где? Какое? Советская Всё 198Б, хорошо. областной Я сейчас так раз заеду и КСП. Прошу. к вам Так, сюда так же едет, то, к вам что, сюда то, что вы едет. там объяснили, я точно так же узнаю. Все верно. А к вам сюда едет. Правильно ли вы приняли от меня? А к вам сюда едет с Первомайского райотдела опергруппа. Они запустили ваше сообщение и выехали сюда. С Тамбова туда. Зачем? Нет. Нет, с Тамбова в Первомайск запустили, чтобы они сюда сейчас Да, поехали. да. Вот я про что и спрашиваю. Через Я Москву же не говорю, поедешь в что Тамбов, я правильно? же не Это тупой, далеко. я же вам говорю. Конечно, все правильно. Ну. Мы же свое докладываем, не в Первомайске. Ну, а как теперь вот с ними связаться? Это с ваших слов, что 5 минут. Я всегда знаю, что 5 минутами никогда не отделаешься. Ну давайте Это я вам лучше. телефон продиктую. У вас же по рации, можем побыстрее связаться. У нас нет с ними. У нас Как в же так? А Первомайске вдруг, нет план перехвата анаконда? Да У вы нас чего? свой Телефон. телефон. Да вы чё? Конечно, ну как же. У нас У канал, нас своя канал динамика. Ну, у разный. вас по телефону вы же можете узнать. Точно через 5 минут. Скажете, Андрей Владимирович вот ждет. Ну, точнее, да. Андрей Владимирович ждет. Через сколько будет? Гражданин спешит. Да. А то мне тоже ехать. Конечно. Я уже проехал, уже, видите, я с вами своей вернулся. Я думал, вы поможете, а вы меня бросаете на произвол судьбы. Кто вас Как? будет? Мы с вами. У нас своя работа, вы понимаете. Я понимаю, что вам это не надо. У вас свой там план, у вас там свои надо, свои палки У нас зарабатывать. плана нету. Палочной системы нету. Перестаньте сказать. Я же вам не Рабинович. Алло. Как же вас бросили? Приехали с вами. Ну вот. У вас какие Вот он, вопросы? видите, к нему? Что, он ответит? он против президента. Так сказал. Да. О, понял. Видите? А за это уже как бы самое глумиться над властью. Ну, ответил на ваш вопрос, который вы хотели задать? Говорит, что не не надо, обязательно. Не надо, конечно. А вы правильно сказали, было такое указание у нас, когда, если вы помните, вообще они раньше ставили. И между Так я вам покажу, у меня все в моем архиве есть. в этом, как Да. они, в разделительных полосах Да, прятали. да, вот это. Да, это уже мы ездили как на контроле были. Мы даже фотографировали и отправляли дежурную часть. И писали рапорт к этой фотографии. Ну ладно. Что почему они Максим, набери, прячут. пожалуйста, Первомайск. Человек волнуется, через сколько они подъедут. Ну, потому что у меня же своя жизнь. У вас вот государство, Уже вы едут, на да? службе находитесь. У вас Все верно. Ну это сколько время. получается? Минут 10, да?
Тут недалеко. Говорит, выехали минут 5 назад. Ну, они выехали 350 километр. 350. А здесь 366. Ну, 10 минут. 350 это туда получается? Да. 350 это? А здесь 300 какой? 56? Да. 6 километров. Что тут ехать? Ну что, 3 минуты подождете? Подождите. Ну, что, Есть. подождите. Ладно. Все, ясно, спасибо. Спасибо. Ну, я думаю, Вот, они сейчас примут тогда тоже еще заявление. Они от Уже вас примут. подробно Вот уже не протокол. только, да. устом, как вы там, и письма. Никак. Неужели вы не знаете об этом, что есть протокол устного Да знаем, но это не в приказ нашей 736, Знаем, что у не- вас должны быть бланки эти. Это не в нашей компетенции немножко. Да протокол сам должен быть, а компетенции вы там по У нас есть подследственности протокол уже, по досмотра. подведомственности уже отдаете. Когда хотите, эти У протоколы нас отдаете. рапорта. Мы когда вот тут... И протокол. Мало ли, может я вам сейчас бы написал там на какой-нибудь, на Горгаз. Понимаете, Это или не- на электросвет. А это вы, уже не нет, наш вы в Каждый дежурную должен часть, заниматься нет, своим вы в делом. дежурную часть, а тот уже по подведомственности всё пересылает правильно. в Роспотребнадзор, Вот они щас и или, там, переслали. или в Горгаз пересылают, чтобы они там разбирались. Точно так же и вы перешлете в САФАП, или к кому они относятся. К САФАПу они относятся? Да. Ну вот, и все. Нет, САФАП он постановление выписывает, а у них своя организация, я не помню, как она называется. ЦОДД. А скажите, Павел, вы вот по разнарядке здесь стоите вообще или как? Нет, я чтобы вам понятнее было, я журналист СМИ Росдержава, чтобы понятно было. А у вас вот они пронумерованы, камера, это все как бы. Потому, а кто вам, например, дает обрабатывать мои персональные данные? Вот вы в САФА. САФАП отправляется. Не, ну я-то вам разрешение. Если вы у них там... Я вообще понятия не имею. Я понимаю. Отправляется, Ну а вы дальше- специально вот так сюда вот так прячетесь-то? Вам не дают таблички или дают, но вы их Зачем не мне берете? табличка нужна? Она не нужна, эта Я табличка. понимаю, что вам не нужно, а вообще Мне дают вам? Вообще она не нужна. Зачем мне табличка дают? Давай. А как ваша организация называется? Если вы ЦАФАП... Организация автомобильность называется. Как? Автомобильность называется организация. Автомобильность? Да. Это что, частная контора просто какая-то или что? Ну, типа того. Но она относится к ГАИ. Ну, в общем, задание подписывается начальником ГИБДД. О, а вы говорите это сам, без вашего ведома. Почему без ведома? Но они не знают, как... Генералом подписывается, подполковником, генералом полковником. И они направляют сюда уже. Не я Что сам. именно вы вот здесь прям должны стоять, Ну, вот не на этом именно я, перекрестке. но- Не, ну вот, что камера должна вот на этом быть. Ну, когда больше 3 ДТП происходит, должны ставить камеру. 3 Ну, камер. должна, а направляется начальником ГИБДД. Понятно. Вот он уже это подписывает и направляет координаты, все ставит. Не я произвольно здесь ставил. Ну а как, в душе-то вообще ничего, такая работа? А что в душе? Ну вот, за что зарплату получаете? И что такое? Ничего, нормально, да? Нет, просто раньше как, в душе-то вообще ничего, такая работа? А что в душе? Ну вот, за что зарплату получаете? И что такое? Ничего, нормально, да? А у вас есть какой-то вообще приказ там или что этого генерала? Приказ, задание есть, подписывайте. У вас сейчас с собой есть? Это? А можно посмотреть его? Документ ищет, но не может найти. Я говорю, документ ищет, но не может найти. Вот скажите, пожалуйста. Вот скажите, вам приятно, когда вас снимают? Нет. Неприятно. А чем я, например, тоже от вас отличаюсь? Что мне неприятно, у него нет никаких документов меня снимать. Он вам пояснил, Нет. у него разнарядка какая-то. Нет. А что такое значит разнарядка? Ну вот, меня я сейчас тоже Вася Пупкин, сосед, дал мне разнарядку и сказал, езжай и снимай. Не, Это ну что, человек документ? сказал вам, я просто слышал Ну, ваше. что такое слова-то? Кто такой там какой-то Ну, значит, она сказал? должна быть, она идет. Что, снимать-то он с какой должен стать? Я понимаю, там государственная функция ЦАФАП. Он может обрабатывать персональные данные. А он какой имеет право тогда? Вот в чем вопрос-то. Я не думаю, что он тут Потом позвонить. Нашли, да? Бумажи нет, А? Можно посмотреть? в электронном виде. В электронном. Ну, сейчас, секундочку. О, автомобильность. Каспий 355. Рижские координаты. В соответствии с решением о применении передвижных фоторадарных комплексов для контроля скоростного режима, утвержденного начальником
ГИБДД полковником полиции О.Ф. Деминым от 17.07.20 установить передвижной фоторадар в следующем месте. Что, показал вам? Да, сказал, что Демин ваш, Демин у вас, да, руководитель? Да, начальник. Вот, значит, на него будем выходить. Как это он распоряжение дает, а контроля никакого. И понять, как это, какое это взаимодействие, автомобильность, какой там договор, какие там лицензии, кто кого, кому подчиняется, с кем там подписан, на основании чего, кто их содержит, кто финансирует. Надо же разбираться. А так мы и будем уже. Перестройка-то с 85-го идет, а ничего еще лучше. Вы с какого года-то? 90. С 90-го? Вот видите. У меня дочь с 84-го. Как я радовался, когда в 85-м году перестройка началась, свободно стала вроде дышать. А потом оказалось, что все это обман. Так, это все, конечно, беседовать с вами хорошо. Ну вы начали, что я якобы конфликтный. Да нет, как-то вы, Дело-то не в том. вы озлоблены на всю систему, а мы как здесь в этом звене. Нет, ну понимаю, я понимаю, что вы, конечно, звено. Причем тут озлоблен, не озлоблен. Ну, это может быть не, как-то ну не с добра же вы сюда подъехали, скажем так, честно. Ну а что же мне радоваться, что ли? Ну, как я вы и- думаете, мне что, радоваться? я и говорю. Вы прекрасно знаете, что люди инертные. Насчет этого, что что-нибудь там изменить, это надо столько сил и средств потратить. Неимоверно. Что проще плюнуть и сказать, да бог с ней, пусть она как есть, так и есть. И я прекрасно... Как зовут? Александр. Александр. Я же прекрасно знаю, как вот это вот все, например, оформляется. Редкий, за исключением, там может быть один, ну из 100 не будет, ну пусть один даже из 10, то, наверное, не будет упираться то, что он не нарушал. А вы напишите все равно, что он нарушал постановление протокола. Ну, конечно, если Вот, я же знаю. если не как бы, если человек нарушил. Ну да. Все говорят, что не нарушали, само собой. И что самое интересное, что самый вот этот, скажем, такая фишка всего этого, вы говорите, ну, вы можете наши действия обжаловать, прекрасно понимая, что человек, даже если пойдет обжаловать, опять это столько опять ему надо пройти тернии к звездам, чтобы пробраться. Да. Ну, мы же просто так тоже не будем составлять. Нет. Бывало и отменяли материалы. Саш, вот смотри, начнем даже с того, может, я, конечно, с вами чуть-чуть это самое дерзковато разговаривал, но суть в чем? Вот смотрите, я вам 4 раза объяснил, что здесь камера стоит. Я понял это. Нет, а вы-то сначала раз объяснил, 2 объяснил, 3 Нет, объяснил, четвертый раз Александр Владиславович начал передать, и все равно он исказил данные. Вы думаете, не знаю, какая мне писюлька оттуда придет, что отписка? Да вы не знаю, вы думаете, не знаю, что какая... Да вы там ходите, вам Александр все передаст, Саша. Ну давайте еще раз тогда повторю. Люди, что я повторял. Александр Владиславович, я говорю, что вот как я вам не объяснял, а вы все равно передали в искаженном виде туда. Что стоят много полицейских, там что-то туда-сюда. Я же не против этого, что вы стоите. Я вам самую главную линию, красной нитью сказал, что стоит камера, вот, передвижная камера видеофиксации без... Все, мы передали, без таблички. Без таблички. Вот но мне-то отписка придет. Вот как вы мне потом с вами встретиться, показать эту отписку, что там придет. Ну, мы тут будем работать, вы будете приезжать, остановитесь пока. Ну, если я буду проезжать, это где-то там 29-28 числа. Мне она не придет. Еще не придет. Не придет. Но она ж не придет. Приехал еще один. 0583. Вам сказали, что я хотел. Вы пока людей отрываете, сотрудников. Я сотрудников отвлекаю. Да. Граждане все время вас отвлекают. Вы отвлекаете сотрудников. Вас как фамилия? Моя фамилия, вот это рук, видите, вот Ваша фамилия как? Перец, моя фамилия. Как? Не расслышал. Перец, моя фамилия. Пересев или как? Слушай, вам раз повторять. Да вы одели это самое. Ну все, я понял. А вы почему без нее? Потому что он мне не нужен.
Нужен. Нет, не нужен. А я боюсь, что вы меня заразите. Боитесь? Да. Значит, одевайте на нос, а не на рот. На нос одевайте. А? Нет, у вас под носом. Под носом. Че он такой негативный-то у вас? Че он такой злой-то у вас? У него большой ответственность. Что он и не сказал, как его фамилия, я не понял. Фамилия, как его? Я не понял даже. А у него военные документы смотрели? Да. Все, по АБД. В розыске, ага, в розыске. Пробивали по АБД? Вы аккуратно, 1,5 метра от сотрудника подойдите. Вы Как его фамилия-то? Терехов, я говорю, моя фамилия. Терехов, вот так и сказали, а то через губу переплевываете. Пробивайте. Это ваши проблемы. Надо разговаривать по-нормальному, представляться, когда к гражданину обращаетесь. Я нормально разговариваю. Сейчас получите на себя заявление. Ради бога, это ваш полный право. Вам пофигу все, я смотрю. Это ваш полный право. Терехов, обнаглели. Полномочный Сухарев, моя фамилия. Как? Сухарев Андрей Александрович. Вот, тезка мой, меня Андрей Владимирович. Видите, какие вот сотрудники, командиры? Я за всех ответить не могу. Да я понимаю. Все люди разные. Все люди. У вас Да. сообщение поступило, да, от вас? Да. У меня вот раз объяснение, соответственно. Нет, вы сначала заявление, сообщение не от меня, от сотрудников. А вы заявление от меня примите, Да, конечно. протокол устного заявления. Где будем? У вас принимать? Или Давайте как? машину присядем. Давайте. Я уже сколько времени потерял. А толку от сотрудников ГИБДД никакого.